Всем привет! Я пришел, как всегда, на занятие, и нам сказали делать камин. Вот как он у меня получился, с шишечками, с леденцами и с огнем. Вот, ребят, такой вот у меня камин получился. Тут вот бревнышки, вот тут вот огонь, тут такие вот камешки. Ну, как будто леденцы, вот они. Шишка, и это тоже шишка. Звездочки, елочка. И вот такой вот, штучку, веревочку. Вот так. Ладно. Всем удачи, всем пока.